Мы узнали ночью, в смысле в два часа ночи уже началась стрельба. Мы не поняли, вы понимаете, мы же не воинская часть. В смысле, у которых есть радисты, телеграфисты и, и, все такое прочее. Мы подумали, что кто-то вышел из окружения, что такая пальба, такая стрельба. В пол-первого подписали, в час подписали акт капитуляции там, где. А в два часа ночи уже все знали, я имею в виду в Кракове, что уже победа. Вы понимаете, у них же на час раньше, поэтому у них это восьмого, а у нас это девятого. У нас же было единое время. У нас же было единое время. Но с Европы у нас час был...